Тут обов'язково символ епохи, бо сьогодні народ весь е, в голівудських картинах і так далі, і всі розуміють, що є герой, є епоха. Нема героя, нема епохи. Як з купюрами. От три гривні перерви і нікого. А якби були 4 гривні з Данилом Галицьким, всі б сказали, а, що там таке було? А якби було три гривні з Хаджі Гераєм, теж сказали, так, дійсно, щось там треба подивитися, напевно. Тому тут на кожну епоху є свій герой. Він платила 200 років данину. Ну це ж підкорені Москви. Вони давно вже не платять. Ну так на... <реш> претензію дивитися. Це історичне підкорення. Уважаємо професора. Був шок, коли конструктивно не конструктивно підходити до історії. Ми викреслюємо найцікавіші сторінки. і найцікавіші сторінки співни. И я как раз сейчас э, хочу с паней э, Грюльнар обговорить вопрос, власне, Крымского ханства как державы. И справа в том, что Порохинское ханство, если кто-то знает, то все прекрасно знают. Воно трошки существовало как самостоятельно, а далее оно было под османской вассалами туда-сюда. И к тому, что вот я всегда говорила о том, что нужно писать еще историю о взаимоотношениях Крымского ханства, Украины, Запорожской Сечи, потому что мы прекрасно знаем, что еще во времена Мухаммеда Герая I, это сын Герая, был поход на Москву в 1524 году, в 21 году. Году, и э, Дашкевич Ташкевич был такой, э, да, предводитель, я не могу ошибиться. Он ну, еще был, не... Кашевый. Да, Кашевый, да, он еще не был не Гетьманом. Не... Вот, он, в принципе, сопровождал по походах Мухаммеда Герая. Знаете, после друга Второй, э, Второй мировой войны был создан антибольшевистский блок народов. Его создали украинские националисты, но туда входили и крымские татары тоже. Дело происходит где-то в 1947 или 1948 году в Мюнхене, на заседании вот этого блока народов. Председательствует Слава Стецко. И что-то расходит разговор о крымских татарах, то ли Слава Стецко, то ли кто-то говорит, вообще-то эти крымские татары разбойники. Они все время нападали на Украину, забирали красивую женщину и уходили. И все говорят, а это мне расскажет Ахмед Александр Крымбол, он руководитель Крымско-Катарской диаспоры в Турции. И все говорят, смотрит на меня, как я буду реагировать. Я поднимаю палец, прошу слово. Понимается, он и говорит, да, было такое. Но все виноваты сами украинцы. Если так переглядывать, как могут быть виноваты? Он продолжает. Вы посмотрите на мадам Стецко. Несмотря на свои 55 лет, какая она красавица. И представьте себе, что она ей 18 лет. Как она... И какой мужчина ее не украдет. И второе. Скажите, кто-нибудь из украинских женщин, которых мы увезли в Крым, обратно попросился? Да. А вот э, мне кажется, что мы так сейчас будем э, те же ковалки часу такие пропускать, потому что крымское ханство, разумеется, у него история значительно больше, чем может вместиться на сотни таких книжек. Вы не знаете, что вот какая-то газета Терджиман, у него аж слезы на глазах. Как? Где ты их встречала? Мы, говорит, эту газету вместе с Кораном держали. Она да, такая для нас э, ценная была. Это действительно такая... Ну... В Российской империи это была первая э -э, мусульманская газета, изданная типографским э -э, путем. И я тогда совершил кражу. Вырвал один из номеров в библиотеке, привез, чтобы обрадовать отца, показать ему. И вот он его там ходил по своим старикам, показывал, пока он мне обратно вернулся, немножко потренок в был, потом я, правда, положил на его место. Вот такова вот ценность для крымских татар, она была, конечно, величайшая.